Буквально пару слов о работе. О ком говорите? О монтажниках. Да, О монтажниках, да. Обратилась, мы заказали камин. Значит, у нас приехал Павел, сделал предварительный осмотр помещения, замеры. И очень остались довольны. Работа слаженно, ребята дружно все делали. Приятно было полюбоваться, посмотреть процессом установки дымохода. Правильно я его называю? Да, правильно. Установки камина, плиточку положили, помогли подобрать панель вот эту, все. И что самое интересное, помогли даже сделать такое вот нестандартное было решение вот с креплением, потому что у нас не готово. Ну да, стены еще, да, стены здесь еще не готовы. Предложили очень хорошее решение крепить саморезы непосредственно к стойкам. Вот, молодцы ребята, то есть как бы. Ну, в общем, в двух словах, вы довольны работой, нареканий нету. Нет. Будем советовать другим. Да, будем рекомендовать. Я еще сама как дизайнер интерьера теперь буду знать, что рекомендовать своим клиентам. Все, спасибо.